Всем привет, с вами Яна, и сегодня я вам покажу, как же мы живем с моим котом Усиком. Всем приятного просмотра. Продолжаем. Для начала мы просыпаемся и кушаем наш вкусный корм. Только послушайте, с каким аппетитом мы кушаем. Далее показываем нашему коту лакомство, его любимое. И он как бы реагирует. Мы и так проверяем реакцию на лакомство. Это что? На внимательность и проверяем, какое у него зрение. Так можно проверить. Но он оказался очень отличным по здоровью. Сейчас я вам покажу, какой же он сам по себе красивый. По-моему, этот котик очень такой, знаете, красавчик, но привереда. И это так и есть. Он, когда просит кушать, он начинает тереться об ноги. Когда ему наложили, он доволен, то он сразу же тут же перестает нас как бы вообще об ноги тереться и т.д. Все-таки он решил подняться и потянуться. Далее наш котик сидит и смотрит в разные стороны. Посмотрите. Потом он из-за чего-то спрятался под диван и шипел на нас всех. Мы так и не поняли. Поэтому это было очень странно. На видео видно, как он шипит. Но на видео он шипел не так, как без видео. Как говорится, на камере все по-другому. Вот так. Любимое занятие у моего кота — это смотреть в окно, ложиться на шоколадки и, конечно же, вдыхать свежий воздух, когда окно открыто. Тут оно приоткрыто, и он, конечно же, пришел, чтобы подышать им. И глянуть в окно, как там в порядке. Потому что он считает, что он всего хозяин. Вот так вот. Машины ездят. Дальше он пошел смотреть шоколадочки. И ему надоело. Тут он захотел понюхать мой палец, но потом ему он не понравился. Смотрит. Там видно на фоне мисс. Шторка. Опа, и спрыгнул. Решил посмотреть, что пожрать есть. Ничего не нашел, психанул и пошел. А пошел он в сторону двери. По какой-то причине он просился наружу. Я решила выпустить его. Тут он пошел в подъезд и побежал вниз спускаться. Я побежала за ним. И он просится наружу. Но, конечно же, я его не выпущу. Потому что он домашний кот, и ему туда нельзя. Нельзя ему туда. Он сидел и кричал. Он хотел туда. Но я его не выпустила. А наоборот, подумала и все-таки решилась. Я решила взять его и понести обратно. Он очень тяжелый, весит 5 килограмм. Взять его сложно, он кричал, не хотел, вырывался. Но я решила его все-таки домой. Вот мы уже дома, и он очень сильно обиделся. Посмотрите. Я пыталась его почесать, он отворачивался и не хотел. Он обиделся, но потом все-таки решился то, что можно, чтобы его почесали, но все равно обиженно отворачивался. Я взяла его лапку и поздоровалась с ним. Чесала его, чесала. Такие у него милые глаза. Такой чебурек. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Я очень старалась его монтировать, как могла. Собирала эти все видео примерно 2-3 года. На этом
Всем пока, удачи!